Мы в турфирме заказали только проезд автобусом, жилье решили поискать самостоятельно, непонятно зачем только день отдыха терять на эти поиски. Проживание искали перед отъездом на Авито. Долго промучились, оставалась неделя до отдыха, а мест не было. Возле побережья цена капец или мест нет. Наконец, нашли, созвонились с хозяйкой по WhatsApp, она нам фото жилья выслала. И цена была довольно низкой, по сравнению с остальными предложениями и номера нам понравились. Был, правда, один существенный недостаток: гостиница находилась высоко на горе.